Ребята, всем привет. И сегодня я пройду 3 сезона за мою команду FIFA Mobile. Для начала забираем награду в абонементе. И подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропускать видео. Состав у меня такой. Вот. И я думаю о том, как продать Роналду, ведь я убираю его стартового состава, и он не уходит. Он находит в старте почему-то. Поставить Шевченко или же Хонмуч. Эти команды 112. И начинаем наши сезоны. Находим дивизион Реванш и начинаем с виси атаки. Наш один сезон все 3 сезона у нас это виси атака. Ждем. Кто у нас? Опять Португалия. И у него больше кубков. Это состав моего соперника. И я еще нуждаюсь в хорошем кипере, но мне всего что 5 миллионов монет. И мне минимум нужен рейтинг 107. А у меня вратарь 106. В комментариях напишите, за сколько и какого голкипера можно купить. Мы уже выигрываем. И уже счет 3-2. Хунд идет. Гол. Феликс. Гол. Просто разносим их соперника. 6-3. Еще столько и будет ничья. Феликс. Ой-ой, слишком сильный пас вышел. В разрез. В касание. Эй, блин. Так. Слишком сильный пас. Феликс, гол. 8-5. Блин. Ну, счет 8-5, и мы выигрываем. И в общем, счет 8-5, у меня 380 тысяч. Ок, выступает. Огромная победа. Еще 2 матча и закончится первый сезон. Аль-Иттихад против Португалии. Но у него кубков больше. 400 тысяч. На 20 тысяч фанатов больше. Его состав 120. Откуда у него Фоден? Вроде Фодена 84, вроде же нет карточки. Его рейтинг. У Фодена 85. Пенальти или что? Да, пенальти. Пенальти бьет Эйсебио по центру. Обходим. Обойти не получилось. Верати. Эйсебио, Феликс. Удар. Давай в разрез. Не, ну этот матч, мне кажется, проиграем.
Ну ладно, продолжим. Давай, Феликс. Просто игра в пас. Тонали. Го-го-го-го-го-го-го. Кое-как забили. Ошибка голкипера и красивый дальний гол. Не, ну, мне кажется, все. Все-таки мы проиграли 11-6. Заходим в второе поражение. Виси атака. Продолжаем матч. Его состав 116. Ну, вратарь хороший, 115. Или 116, кто-то не увидел. Так, Штеген. Мне кажется, я забил 0 голов. Значит, может быть. Так, Штеген в реале. Пенальти или штрафной? Пенальти. Как ногами отбил. Ненавижу, когда голкиперы кое-как отражают удар ногами, так. Но все-таки 1-1. Мы забиваем. Эйсебио. Короче, напишите в комментариях, как правильно писать и говорить Эйсебио или Эусебио. Так, Штеген. Феликс. Гол. Феликс. Ух, чуть себе гол не забил. А так бы было красиво, если бы автогол был. Гол. 7-5. Так, ну Феликс обходим красиво, но все-таки времени не хватает, чтобы завершить эту атаку, и мы теряем фанатов. Первый сезон у нас проигран. И квесты. Что у нас там выполнено? Кстати, напиши в комментариях, какой ваш любимый игрок из зала легенд и 11 лучших. Из зала легенд мне нравится Кроев 114, а из 11 лучших мне нравится Родри. Не, он типа спаситель финала Лиги Чемпионов. На 68-й минуте забил. И мы делаем второй сезон. Так, ну у него кубков больше. Если здесь нет контратаки, у меня есть вопрос. Тогда зачем его сюда ставить, если контратаки нет? Мой 119, Сагана 74, а у него 114.
Давай, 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 хунд. 1-1. Эйсебио. 2-1. Феликс. Просто разнос соперника. Эйсебио. Феликс. Гол. Герейро. Феликс. Гол. Хоунд. Феликс. Эйсебио. Хоунд. Феликс. Я не знаю, что это за баг, но почему-то когда в прошлом матче у меня у Феликса вроде был 8 номер, а сейчас уже 7. Что это за баги? 7 номер у меня был у Шевченко, который сейчас либо на замене, либо в резерве сидит. Так. Матч 2 сезона 1 есть. Идем на 2 матч. И снова матч против Аль-Иттихад. Теперь мы начинаем матч. Эйсебио. Феликс. Верати. Пас не хватает. Теперь это уже можно отдать пас. Но да, слишком сильно профессор. Так, ну Феликс перекрыт. Придется отдавать сюда и сюда. Эйсебио. Штанга! Эх, а так бы красивейший гол был бы. Но штанга. 64-3. Еще не в нашу пользу. Штрафной у меня плохие получается. Лишь иногда Брендой у меня забивает. Или Брендлей. Так. И Эрнандес там. Обычно я с таких вот мест не забиваю. В таких моментах. Феликс. Пожалуйста, извините меня за лаги. Мне кажется, у меня просто FIFA Mobile 2-3 гигабайта, мне кажется, есть. И 2 матч закончен. Это последний матч 2 сезона. Сейчас будет награда у нас что? Это 8 очков звездного обона и жетон претендента 6. Почему это последний матч? Потому что телефон делится на 5 лайков, у меня будет 3 сезон. И так будет до 10-го. Продолжение на 5 лайков 3 сезон. Если вы наберете 10, то я выпущу сразу 3 и 4 сезон. И телефон греется. Долго играть нельзя.
еще записываю я уже 15 минут. Фанатов у меня очень много больше. Но все-таки профи один. 119 у него. И у меня 119. По-моему, да, 109. С чемпионата мира. Даем сюда, сюда. Блин. Тадич. И Тадичу я даже кличку уже даже придумал. Я уже месяц, 2 что ли играю. И то у меня недавно был только 113 рейтинг. И из-за усиления навыков он у меня поднялся на 5. Усиление навыков. Вначале я даже и не знал, что такое, для чего они нужны. И в конце уже понял, для чего. Последний матч я уже выигрываю. С Тывом 2-0. Так, ну Холланд. Пас на Феликса не удался. Бей. Гол. 4-5. Один мяч остался один. Блин. Мимо. Надеюсь, что попаду хотя бы в ствол. Верати. Себио, Феликс. Удар и гол. Холланд и Себио. И, кстати, я должен, если проиграю, конвертировать одного игрока. Если я проиграю этот матч. Ну, я выиграл 4 матча и проиграл 3. Да, проиграл либо 3, либо 4. И продолжение будет на 5 лайков второй сезон. Если вы наберете на второй части 15 лайков, сразу же выйдет и 3 и 4 сезон. Всем удачи и всем пока.